Всем привет! С вами снова я, Макс. И сегодня я буду играть в рыбалку. Советую вам также перейти на новый канал моего брата Женя Рибалка. Я Максим Рибалка також. Ми разом будемо знімати про рибалку, про охоту. Ну, погнали! Ссылку я оставлю в описании, як називається його канал. Конечно, ссылку я не оставлю. Ссылку оставлю я на те, щоб ви знали його канал. Ух ти! Зразу везуха. Луцін. Луцін ще можна називати. Ох, як трясеться. Ладно, получаем. Так, закинуть. Опа, на нова риба. Улучшение до неї. Так, покрутим карусельку. И... Так, все хорошо. Так, закидаем. Закинули. Погнали. Ух тышка! Ух ты, рыбина! Длинноперый группер. Класс! Запускаем. Ура, поймался. Давай, отлично. Ух ты, нова риба. Мені ще така не попадалась. Боропоголосая черна. Класс. 3-й уровень. Нова удочка. Запускаем. Так, давай тянем. И тянем. Давай, аккуратно. Давай. Хорошая рыба. Ух ты, оце не вилка. Чорний морський окунь. Так. Запускаем. Так, давай. Так, сорвалось. Ну ничего. С кем не бывает. Тихо. Стой. Давай. Хорошо. Давай. Хороший. Ух тышка, класс. Бихайба. Давайте получим. Еще 2 раза позакидаем. И уже на этом видео закончится. Так, ловим. И давай. Давай и... Ура! Ух тышка. Це велика. Ого. Реально дуже велика. Берекс. Ну. Получить. Закидаем. Так. Ловим. Сорвалась. Как было прикольно. Ладно, давайте еще раз закинем, то что взорвалась. О, все. Хорошо. Получилось. Тихо. Давай. Вытягивай. Вау, класс, новая рыба.
конечно, невеличка, ну все одно. Рабірубія. Рабірубія. Ух ти, яка царів. Ладно, получилось. Всем удачи, всем пока. Удачи.